колхоз, ну під катушку. Виймається от така от секундочку. Дроны, которые летают со скоростью до 60 км в час, делают маневры, то есть летают на 10 километров. При этом мы можем говорить, что это оптоволокно стабильное, оно не рвется на такие дистанции. КамАЗ стоїть. Ага, я піднімаюсь високо. Да, бачу. Вот здесь можно увидеть способы ее намотки, но это пока опытный образец вот это волокно, которое мы используем. Здесь небольшая катушка. Это дрон, который был поврежден. Російська армія вже кілька місяців використовує FPV-дрони на оптоволокні. Їх передовсім активно почали застосовувати у Курській області Росії. Зображення якісне і не зникає до моменту підриву. Відеосигнал ніхто не може перехопити. За дроном тягнеться дріт, через який ним і керують замість радіоканалу. РЕП такі БПЛА подавити не може. Наши ребята привыкли, что по лесным дорогам можно безопасно передвигаться, потому что лес является препятствием для радиосигналов, и очень сложно противнику раньше на FPV опуститься, скажем так, посреди леса где-то глубоко на наши цели, то есть, потому что радиосигнал пропадает. Вот. И по отчетам китайских производителей мы видим, что количество заказов растет с каждым месяцем все больше и больше у россиян. То есть они эти дроны масштабируют, и по видеофиксации, по фактам применения мы видим также, что по всем фронтам эта проблема растет. Первые результаты тестов наших дронов были не очень, потому что там были проблемы с катушками, с оптоволокном. Но последние тесты показали, что у нас минимум 6 производителей. Военные тестировали на полигонах в разных условиях. Минимум 6 производителей у нас